За твою мужність от такими часами грамотою від нас. І хочу сказати матері слова подяки за те, що росте в неї дуже хороший син, мужній. І коли підростеш, ми тебе чекаємо в наших рядах рятування. Ну, Даша мала її. посуду. Я пішов набрати води з колодця. А потом Даша почувствовала другой запах, позвала меня, и она увидела, что начался огонь на крыше. И я быстро взял одну сестричку на одну руку и одного братчика на вторую руку. Вынес их. Потом мне чуть-чуть постарше брат говорит, Олег, пожалуйста, помоги мне. Я пошел ему, его закинул на плечи и вынес его быстро. Потом сестра уже выбежала. Я делала это все быстрее, бы, чтобы ничего не посыпалось. Я их поставила на бетон. Сестра выбежала их быстро, укутала. Дети были у соседей. Соседи нам помогали попытаться потушить, но там нереально было тушить. Муж пытался, выбил окно, хотел залезть, чтобы спасти какие-то э, документы, деньги, но ну, ничего у нас не удалось, потому что там взорвался, вспыхнуло все от э, обогревателя масляного, там, где были документы, поэтому ничего не удалось спасти. При Ютеле до... Э... Одній з хат з хат села вчитель фізкультури. Пока не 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 знайдемо їм в будинку. Дай пальчики пахломать. Дай втору ручку пахуми.